Ника, я очень рада, что мы с тобой встретились в преддверии самого женского, долгожданного весеннего праздника 8 марта. Ведь твой бизнес ассоциируется всегда красотой, нежностью, эмоциями. Скажи мне, пожалуйста, есть ли бизнес в творчестве? Ну, скажу, что однозначно есть. Я тоже очень рада с тобой встретиться. Поздравляю тебя с наступающим праздником. Я очень рада, что именно в такой вот весенний, солнечный день мы встретились, да. Вообще расскажи, что за у тебя профессия, бизнес вообще? Вот раскрой, декоратор. Или это, ну, вообще дизайнер, оформитель? Как? А вообще дизайнер, флорист, декоратор, оформитель, да. Конечно, все это, допустим, если дизайнеры бывают, там, одежда, интерьера, да, дизайнеры украшений, да, то наш бизнес как раз идет вот именно декораторский дизайн. Декораторский дизайн, а оформление это в общем идет. А так у нас мы декораторы. Реально декораторы, да. Мне кажется, твой бизнес очень ремесленный, да, и очень сложный. Вот как получается столько лет генерить идеями? Ну, я иногда сама удивляюсь, да, как вот можно столько вот идей придумывать, столько фантазий. На самом деле это не только мои идеи, это командная работа. Это у нас есть дизайнеры, которые помогают, да, есть дизайнер, с которым мы работаем уже больше 10 лет, это бывшая моя коллега, которая тоже очень хорошо придумывает все, да. То есть это получается не только вот как руководителя, да, как основателя фирмы, мои фантазии, да, моя творческая какая-то инициатива, но плюс еще работа дизайнеров. Ну и плюс еще заказчики у нас очень-очень такие творческие, в основном еще плюс идеи самих заказчиков. Ника, расскажи, мы куда попали? Вы попали на базу. На базу, да? На базу, да, на базу, где у нас подготовительные работы идут, где все хранится, все наше, весь наш декор, да, также где девочки, мальчики готовят для будущих проектов декор. Это же недавно вы вешали, да? Да, это на той неделе мы оформляли, это метровые кубы, вот скоро вот снимем и будем на другом проекте тоже использовать. Использовать, да? Буковки снимете и уже совсем другое будет, да? Да, потому что... Стулья, то есть все, весь вот эти фурами, эти цветы к вам, да, приходят, у нас да? цветов очень много, они сейчас практически все запакованы, да, так как летний сезон, но мы вот, так как сейчас вот как раз весенний праздник, да, 8 марта девочки вот готовят, сейчас поедут в офис, пока возили вот зеркало, разбилось, но ничего страшного, к счастью. Вот новое зеркало купили. Какое? Противоударное, да? Какое-то противоударное, и вот рамку вот уже... Уже сразу на месте меняете? На месте меняем, потому что заказ сегодня. И вы сегодня, получается, зеркало разбилось, сегодня же поехали новые купили, и новое срочно. Да, бывают такие моменты, когда нужно очень-очень быстро действовать, иногда без моего согласования. Когда и как пришла идея заниматься оформлениями, да, и помнишь ли свой первый заказ? Вообще в свадебной индустрии я начинала работать фотографом. Я была одним из самых первых фотографов, который фотографировал свадьбы, юбилеи, какие-то вот мероприятия. Тогда было несколько, вообще по Якутску было вот буквально посчитать на пальцах, сколько фотографов было. Тогда работала вот Надежда Куин, я очень хорошо помню, Павлова помню. Да. И среди вот этих фотографов я тоже работала фотографом. Я фотографировала свадьбы, юбилеи, мероприятия. И тогда я заметила, что у нас очень мало декораторов в Якутске. В Якутске очень мало декораторов. Я решила чисто для себя, просто как хобби украшать, потому что как раз вот у меня образование художественно-графическое я закончила, декоративно-прикладное у меня. Да, это вот. получается такой, это тогда рынок, то есть увидела нишу, где
есть нехватка. Да. Ага, нехватка. И тут же профессия твоя. Это с детства любила рисовать? Или как это вообще? У меня старшая сестра, она тоже очень творческая, да. Мы с ней все время рисовали. Помните, когда вот маленькие кукол особо не было, мы вообще с самого севера, где всегда дефицит игрушек, всего. И мы рисовали куклы и одевали их. Ну, и плюс у меня бабушка. Я вот выросла, видя, как моя бабушка сахалы беле, ну вот украшения, украшения, вот, да. унтов, да? Унтов из бисера собирала. И вот это вот яркий образ, она вот прям, я сейчас понимаю, что она юкагирские, какие-то венские делала, да, а не якутские. И вот этот вот яркий образ моей бабушки, которая сама себе шила, да, которая украшала не только унты, не только своих детей, родственников, но и всего села. Вот мне вот этот образ, кажется, вот это больше помогло мне вот именно раскрыться творчески. Творчески. И как пришла идея поступить именно вот художественный? Художественный вообще поступить. Я вообще первое, куда я поступила, это, конечно, на учителя биолога. Учитель-биолог. Да, и, конечно, я там провалила все, потому что все равно душа была творческая. Хотя многие отговаривали меня, родственники, ну как, где ты будешь работать? Учителем черчения. Да, учителем черчения. Учителем черчения, но вот поступила. Это просто такой внутренний? Да. Внутренний запрос? Внутренний запрос был, именно поступить на художественный. ЖК «Золотой час» в 112-м квартале Якутска – это 4 очереди строительства и порядка 100 тысяч квадратных метров жилья. Продуманная инфраструктура, принцип подхода «город в городе», закрытая и безопасная территория, пешеходный бульвар с арт-объектами и подиумом для мероприятий, фонтан с национальным оформлением, красивый дом в зеленой зоне с потрясающими видами на закаты сопок Чучур-Мыран. В ЖК «Золотой час» предусмотрено все для счастливой и комфортной жизни. ЖК «Золотой час», когда ценность в комфорте. Помнишь первый заказ? Да, я помню первый заказ, именно по оформлению. Да. По оформлению я помню первый заказ. Это была как раз фирма «Эко», где я работала дизайнером. Там Тимофей Тимофеевич, мой руководитель, он попросил оформить тогда «Полярная звезда», где азимут. Да, «Полярная звезда». «Полярная звезда», на втором этаже ресторан. Там была свадьба. Вот эту свадьбу оформили. Первая. Какая сумма была заказа? Ой, совсем маленькая сумма была, потому что это, во-первых, чьи-то родственники были, знакомых моих. Во-вторых, это было все полностью тряпичное, там из ткани оформление было, потому что все деньги туда ушли. Я, по-моему, даже особо не заработала. У нас и... Не помню. Ну, 5 тысяч. Да, 5, где-то 4, 5 тысяч, наверное. да? Да, 5-4, наверное. 5-4, Но да? я была очень довольна. Это же старт? Да, 5 тысяч. А самая большая сумма заказа? Давайте я не буду говорить, какой это заказ. Это достаточно большой заказ с очень большим объемом работы, с очень большим объемом расходов. Ту сумму, которую я сейчас скажу, входит еще и расходы. Закупка, расходы, да, полностью. Ну скажи. 7 миллионов. 7 миллионов. Ребята, старт был 5 тысяч. А сейчас 7 миллионов закрыли. Это же шикарно. Представляешь? А тогда же, когда начинала, наверное, даже представить не могла, что могут быть такие цифры. Это очень редко бывают такие заказы. Очень редко. А в среднем сейчас сколько вот заказов? Ну, вот оформление там свадеб, юбилей вообще. Какие расценки? Да, свадьбы. У нас вообще бизнес-сезоны идет. То есть, получается, если летом в основном все свадьбы идут, то зимой это новогодние заказы, да, корпоративные, юбилейные. Также и юбилейные, именно женские юбилеи, мужские юбилеи, они все идут в зимнее, осеннее время. Весной, допустим, вот сейчас 8 марта, да, праздники, какие-то фестивали молодежные, да, ИСЭХ потом идет. То есть вот это вот первомайские праздники, да, все это идет, конечно, сезонно. По сезонам также суммы меняют. Сама знаю, что у нас цены очень быстро растут, да, буквально если, допустим, несколько лет тому назад печать баннера там 300-250 было, то сейчас 450 это самое минимальное, если даже вот постоянный, да, и 650, где-то 700 стоит.
стоит. Это да? за квадратный метр? Да. То вот смотрите, если свадьбы в прошлом году где-то были 250-300, ну вообще вот в среднем, да, то сейчас я думаю, что где-то 300-500, вот где-то Это так. среднее оформление. Это, ну, чуть-чуть выше среднего, потому что у нас сегмент заказчиков немножко, ну, то есть средний и выше среднего. Ну, это, наверное, зависит от сложности заказа. Да, это зависит от сложности, от материалов, которые мы используем, от пожеланий молодоженов, да, которые они говорят. Потому что в основном именно в Якутске повторов очень мало, именно наших молодоженов. Да. Повторов очень мало. У нас очень творческие молодожены, они именно вот приходят к нам со своими прям вот идеями, со своими какими-то пожеланиями, которые они видят. Техзаданиями, Техзаданиями, да, можно сказать техзаданиями. Вроде бы, да? Вот так посмотришь, не поймешь склад, да? А потом из этого склада создать настроение, создать атмосферу, ну, мне кажется, это это очень сложно. Поэтому Да, я даже вот мы с Богданом, когда ехали, говорю, это вообще такой сложный бизнес. Как из всего этого создать красоту, праздник? Не так просто, не так легко. И я очень благодарна тебе, Маша, да, то, что ты реально понимаешь, насколько наш бизнес сложный. Почему у нас очень мало декораторов, которые хотят начинать. Есть подснежники, мы всегда их подснежниками называем, да. У нас есть сообщество декораторов, которые я в каком-то году создала, да. И у нас есть там вот прям вот декораторы, которые новеньких с радостью добавляем. Но очень многие прям не могут выдержать вот этот, потому что это нужна какая-то база. База. Потом нужен какой-то очень хороший вот денежная какая-то, ну как финансовая вот эта вот структура, чтобы закупить, начать работать. То есть это материалы. Потом нужна команда, нужны какие-то, допустим, аренда, да, вот аренда помещения, вот где все это хранить, потом куда-то возить, да. Машины ты видела, вот заходила, ты видела, да, какие машины. Да. У нас вот, например, база всегда в стадии строительства. Да. Бизнес у нас же всегда такой, да, то есть всегда, я говорю, какой-то, я не помню, интервью было, там миллиардер сидит и рассказывает, в бизнесе денег всегда не будет не хватать. Да. Если вы правильно строите бизнес, потому что вы всегда будете развиваться, да, и говоришь, что еще вторую базу хочешь построить, да? Не то чтобы вторую базу, да, на этой же базе мы хотим построить. У нас вот это теплый склад называется, да. К сожалению, сейчас вот этот склад играет роль и склада, и плюс еще гаража для большой машины, да, для грузовой машины. Также у нас, потом я покажу, есть холодный склад и есть домик. Такой домик, где вот девочки клеят, что-то шьют, где-то вот такие вот мелочи делают, да. Поэтому мы хотим построить отдельно гараж, плюс к нему закрепить какое-то вот здание, где можно будет сварочными работами, то есть железом работать. Если зимой мы на улице это делаем, то, вернее, летом мы на улице это делаем, то зимой приходится вот здесь тоже это делать. Это очень сложно. Вообще. Ребята, бизнес, он такой, знаешь, он трудом, все по-настоящему. И каждую деталь помнишь, что там в прошлом году купила, где-то должно быть, найдите, да? Да. Но не только я, у меня есть и девочки, и парни, и муж, которые помнят иногда то, что я забываю, да. Но в основном, если честно, я очень много всего помню. Вот то, что именно то, что закупается, да, прям знаю. В памяти, да? Да, знаю, что где находится. Бизнес же это всегда не только про созидание, но и про финансовую свободу. И мой следующий вопрос: самый дорогой себе подарок? Мне? Да, сама себе. Какой самый дорогой себе подарок сделала? Машина. Машина. Да? Да. Я всегда мечтала о машине. Не прибедняясь, давайте я скажу, что очень много лет я ездила на практически грузовой машине по работе. Очень-очень много лет. Как получила права, села сразу за хайс грузовой. И вот так вот проездила, пока не купила свою машину своей мечты. Какую машину купила?
Lexus. В общем, смотри, есть же карта желаний, такая карта желаний, когда загадывает, да, и мне в карте желаний всегда была большая машина. Я вообще в машинах не разбираюсь, я вообще блондинка в этом, да. В карте желаний я нашла картинку, закрепила, это была такая золотистая машина, большая. Я не знала, что это Lexus. Закрепила ее в карте желаний, в камеру себе, ну, то есть на экран тоже вот эту вот картинку. И через год я купила себе такую машину. Один в один. Такой же золотистый оттенок. Такая же машина Lexus. Девочки, Карту желаний оформляем, фотографируете то, что хочется, и с собой носите в телефоне, да? Да, да. На экране. На экране, да? Экран телефона. На экран телефона. Вот, это первый Lexus был. В то время он стоил где-то 1,5 миллиона. Ну, я не помню. 4 или 5 лет тому назад я эту машину купила. Вот, и в прошлом году я купила за 4 миллиона до повышения цен. Lexus 570 белый. Обновила, получается, апгрейдила. Да. Пока я вот на Lexus'ах. На Lexus, да? Какие сейчас еще мечты есть? Что хочется? Есть там на экране, Ника? Покажи. Я очень хочу облагородить свою дачу. У меня очень красивая дача. Я хочу облагородить свою дачу, я хочу ландшафтным дизайном заняться на своей даче. То есть у меня немножко сейчас приземленные такие вот, больше такие мечты. Про уют, да? Про уют. Я хочу обновить квартиру, ну то есть новую квартиру обновить. Вот такие вот. Земные человеческие Да, желания, да? человеческие желания. Это вообще прекрасно, да. Да, а Диана, да. Опять да? Ходит, Саша, не надо было вообще совать в эту рамку. Надо было задекорировать сверху. Ты же говорил противоударный. Я не противоударный. Второе зеркало сломалось? Ага, че ничего, плохо бортаюсь, так. С третьего раза. Я вообще думаю, не зеркало делать, а можно сделать какие-то подвижные панели, девочки. Помните, я предложила? Может, подвижные панели, может быть, что-то другое давайте. Да, что-нибудь другое. И вот так, да, постоянно? Вот так. Да. Вот эти цветы, допустим, мы на продажу подготовили, да, это вот у нас некоторый декор, который мы не используем, да, мы продаем. Некоторый декор, который в мае я вообще очень много Расхламляешься. да, расхламляемся и иногда школам, клубам. Подснежникам, которые только начинают, да? Нет, подснежникам нет ни разу. Ну, редко. В основном школам, клубам, также землякам своим, да, землякам своих, ну вот, то есть клубу родной деревни мужа дарим, просто дарим тот декор, который мы не используем. Следующий вопрос. Самые сложные заказы, вот, которые были у тебя, да, и самые любимые заказы, которые запомнились? Давайте со сложных начну. Вы знаете, что у нас республика славится своим холодом. У нас очень холодно. Да, конечно. В декабре у нас минус 60, даже больше, да. Я считаю, что декабрьские, именно зимние заказы, это самые сложные заказы. Когда мы ездим в другие города, другие населенные пункты, то есть мы вот каждый год ездим в Алдан, оформляем Селигдар, да, Новый год, очень большой объем работы. Там, получается, мы оформляем огромное помещение. Раньше, если это был теннисный корт огромный, большой, да, то сейчас вот в Селигдаре спортивную базу оформляем. И я считаю, что это один из самых сложных заказов, когда команду вести, да, все оформление заранее подготовить и потом вести в такой холод, когда ты не знаешь, что-то по дороге тебя поджидает, да, допустим, ну, машина же, это все-таки техника, да, и в такой холод ездить. Не всякий пластик, не всякие материалы вот выдерживает наш конкретно вот уникальный холод. Зимние заказы, когда вот заказывают именно декабрьские, январские заказы, да, они самые сложные. Также мы в этом году оформили в Чурапче, заказали елку 14 метров, и мы онлайн оформляли, то есть
там были работники с их команды, да, и мы вот онлайн оформляли. Онлайн оформляли? Это что-то новенькое. Да, ага. И вот представляете, елка запоздала из-за вот этих вот транспортных, да, с Китаем. Мы с завода заказали. И получается, вот как раз вот самый холод приехал. Люди там, я не знаю, больше 10 человек там работали, они вот мерзли. Я примерно показывала, что где повесить, как все это вот развесить, да. Александр Михайлович, мой муж, помогал им. То есть вот все вот через видеозвонок, через телефон. Такие уличные, такие технические. Вот, когда на высоте работает. На высоте, да. Когда холодно, вот это тяжело. Ну, вообще, мне кажется, в твоих проектах вот эти большие масштабные, где нужно вешать, и, там, варить и так далее, это все равно очень сложные проекты. Да, это сложные проекты, вот, когда не только там погодные условия, да, наши холода, минус 47 мы радовались, потому что потеплело. Можно елки ставить. Потеплело, давайте, вот смотрим. Ой, хорошо, до 47 спустилось, давайте сегодня. Вешать сегодня, да, елку сегодня потому украшать. что минус 50, да. Но там, конечно, работа в основном мужчин. Ну и девочки, конечно, внутри там шарики, да, они прям, некоторые вот гирлянды прям на улице лопались. Потому что гирлянды есть, мы в российские всегда покупаем гирлянды, они выдерживают только до минус 50. Больше 50 они как бы считаются, что нету таких гирлянд. Ну, да. вот используем их. Вот. Но самый любимый проект, не побоюсь сказать, что это, конечно, фестиваль, молодежный фестиваль Мусустар. Я его обожаю, этот проект. Вот 4-й год мы оформляем вот этот Мусустар. Мы там проявляемся во всей красе. Да, в этом году ваша желтая стена и с мишками, это что-то с чем-то, вообще такая прелесть. На этом проекте мы раскрываемся творчески, да, то есть нам дают возможность полностью раскрыться именно в творческом. Да. Возможно, в доходах не так, но именно творчески мы очень хорошо раскрываемся. Свобода, да. Вот. Ну и, конечно, любимые свадьбы. Любимые свадьбы, когда любая женщина. У меня, допустим, у меня нет девочки, у меня нет дочки, да. У меня и мальчики, и сыновья мальчики, и внуки мальчики, да. Поэтому к свадьбам я отношусь, как будто я оформляю свою девочку. То есть у меня такое понятие, вот именно оформляю как будто для своей дочки. Это же так вообще... Украшаю для своей дочки. Так. Поэтому я свадьбы люблю. И когда полностью доверяют, есть взаимопонимание с молодоженами, когда они читают твои мысли, да, я читаю их мысли, когда у нас вот получаются очень классные, красивые, прям суперские свадьбы. Это девочка такая девчачья, прям девчачья, хотя за всей этой красотой очень много мужской работы. Да. Это что за люстра? Вот эта люстра, она на самом деле внутри золотая, но мы ее вот так вот задекорировали очень интересно, красиво для одного мероприятия, для дня рождения моей подруги, знакомой. Вот. И вот она пока так висит, мы ее пока не использовали, но внутри там золотая, она бронзовая люстра, обычная люстра. Нет, где купили? Люстру эту купили мы... Там закрылся магазин декора, мы по дешевке купили в Якутске. В Якутске, да? Ну, пойдем посмотрим. О, какой трон! Ага. Новый год отмечали? Да, это новогодний трон. Ну, то есть это получается обычный трон, обычный вот это вот такой трон с дачи до сдачи. С дачи. То, что есть дома, тоже используем. Да, который мы задекорировали для новогоднего проекта. Когда мы говорим про заказ, да, общий, там, 7 миллионов, там, 350 тысяч, 500, сколько из них остается, ну, там, после сырья, зарплаты сотрудников и так далее, какой процент остается? Рентабельность вообще такого бизнеса? Давайте я немножко расскажу. Да, допустим, есть заказы, которые не окупаются, которые окупятся через несколько заказов.
Это как? То есть бывает на один заказ какой-то большой, да, на какой-то проект мы закупаем материал с Китая или откуда-то. А вот этот материал, он закупается через несколько заказов. То есть мы его несколько раз используем. То есть на первом заказе он вообще не окупился, ни заказ, ни материалы не окупается. Да? Потом через 2 или 3 заказа вот этот вот материал, он закупает и тот заказ. При многократном использовании Да. сырья, получается, только проект окупается. Да. Допустим, свадьбы, да, свадьбы, мы летом, на летние свадьбы я закупаю где-то каждый год весной просто фурами цветы. Искусственные цветы, то есть не живые цветы, искусственные цветы. Искусственные цветы очень дорогие. И они, конечно, окупаются не сразу тоже. То есть они вот через сезон, возможно, даже на следующий год какая-то часть, да, вот так вот окупаются. По суммам, если расходы, вот не только там и транспортные расходы, да, но плюс еще идет питание. Плюс питание, инструменты, да, вот это все это примерно где-то около 50 на 50% идет окупаемость зарплата. Вот. Ну, то есть смета, получается, половина это всегда сырье. Насчет вот 7 миллионов, да, заказа на 7 миллионов, я скажу, что там 40% только был доход, остальное все ушло вот в сырье, зарплату, привезти, увезти на транспортировку, да, с Китая, там, с других городов. То есть где-то около 4 миллионов ушло вот именно на закуп. На закуп, да. Но самое классное, что потом эти материалы, какие-то материалы у нас остались. То есть мы можем и потом смогли их использовать на других проектах. О, это уже и как будто получается с одного заказа на несколько заказов появилось сырье. Продать, да. Да, где-то переделать, где-то там продать, где-то арендовать. Помнишь, когда мы с тобой познакомились, я тогда еще работала в Мусхая, и очень много же было тогда агентств. Нет, нет, было, я помню, были. Около десятки точно было, которые приходили, постоянно оформляли, но сейчас же их нету. Как получилось, выжить, во-первых, да? Вот, мне кажется, Ника – это один из долгожителей, да? И какие есть сложности в твоей нише? Но выжить, я скажу так, что выжить это, скорее всего, во-первых, любить свою профессию, да? Любить и быть немного фанатом своего дела. Фанатом. Фанатизм именно вот этот проявляется именно продвижение не только своей фирмы, да, не только продвижение своих работ, но и продвижение республики. То есть, чтобы показать, что вот наша республика, давайте скажем так, наши республики не хуже оформляют, чем в других регионах России, да, не только в России, но и в других стран, да, что наша республика идет наравне с другим миром, несмотря на то, что мы очень далеко находимся, да, вот это вот какая-то вот такая моя внутренняя миссия, да, продвигать в сфере творчества, да, именно декора одного вот такого направления, именно свою республику, да, свой город Якутск, да, свою компанию, да, вот это вот, скорее всего, меня и никогда не ломала. Были моменты, когда, конечно, после, допустим, свадебного сезона, да, летнего, да, после новогодних вот этих заказов, были моменты, когда я думала, что, возможно, я не тем занимаюсь, да, но вот это вот именно, кто еще будет продвигать, кто будет обучать других. Да? Ну, то есть это вот внутренняя какая-то сидит миссия, которая двигает, да? Да. Ага, и вот это все-таки, мне кажется, энергия твоя, да, то есть твое стратегическое видение, да, твое желание сделать еще круче, еще лучше, да. Но так и есть же, все корпоративные большие заказы практически делает компания Ника, да. Вот как начала с ними сотрудничать?
открываешь Инстаграм, и там и Алмаза Набара, и Мусустар, и Алроса, и правительство. Все заказы оформляешь ты. Как получилось с ними сотрудничать? Ну, когда ты начала с ними сотрудничать? Но вообще корпоративная ниша в нашем направлении, да, я давно хотела развить. Мы в основном раньше, ну, когда дети мои, я многодетная мама, ты знаешь, да, и когда дети были маленькие, я как бы работала в основном вот свадьбами, юбилеями, да, физлицами. А когда дети чуть-чуть подросли, я начала задумываться, что, ну, как бы мне интересно не только вот свадьбы оформлять, да, но мне интересно было бы какие-то концерты оформлять, какие-то такие вот интересные фестивали оформлять, да, какие-то, возможно, допустим, первомайские праздники оформлять, да, когда вот идет, вот какие-то форумы оформлять в крупных компаниях. Я всегда параллельно, когда даже вот не начинала это дело, я параллельно всегда смотрела, как люди работают, как люди, другие города как работают, да, другие фирмы как работают. И вот эта сфера, именно вот корпоративная сфера, да, началась, когда я начала себя чуть ли как насильно проявлять, предлагать свои услуги именно корпоративным клиентам. То есть, да, были созвоны, я звонила и сама лично, и говорила, возможно, если у вас есть какие-то вот предложения, мы готовы с вами сотрудничать, готовы вам какой-то вот такой вот заказ сделать. Ну, то есть, как говорится, там, на лежачий камень вода не течет, да? Да. То есть, когда есть внутренний запрос, ты начинаешь про это говорить и предлагать свои услуги. Да. Я на самом деле, честно, очень рада, да, что я согласна, что Ника сейчас оформляет на федеральном уровне. Я помню, когда мы в Мусхая работали, да, тогда же приезжали команды оформителей с Иркутска. Я помню форум, который мы в Театре оперы и балета делали. Туда прилетали с Владивостока оформители с декорациями. А сейчас это все есть у нас. Я даже знаю, что уже в другие города тебя приглашали. Да, приглашают. Уже в другие города, да? Это же вообще так классно, что раньше к нам прилетали, а сейчас мы делаем уже наравне и даже лучше, да, Ника? Поэтому я считаю, что это достаточно большая победа. Творчество, самореализации, да, это, ну, очень большой объем труда за этим стоит. Поэтому, Ника, искренне я, честно, хотела раскрыть, да, пообщаться с тобой на эту тему, как вообще проходить вот такой долгий путь на ремесленническом бизнесе. Ника, я очень рада, что ты пришла, мы с тобой побеседовали, да, и мы увидели путь человека, который в творчестве смог реализовать бизнес, создать команду, да, и это путь был не просто вот сразу начать, да, а путь в поиске, да, ты и фотографом была, и дизайнером была, да, и потом увидела нишу, и как сейчас с тобой двигает миссия. Да. Я желаю тебе и твоей команде больше творческих, классных, постоянно растущих заказов. Спасибо большое. Спасибо, что пригласила. Спасибо, что раскрыла меня, потому что вообще интервью я всегда даю очень редко и болезненно. Кстати, все практически наши герои, да, первый раз приходят на интервью. Но и это происходит же очень естественно. Да. Наверное, это самое ценное, то, что вот мы хотим, чтобы наши герои оставались довольными вот этим первым соприкосновением, рассказать свою историю, да, и здесь, когда вы сидите, общаемся, как будто же делается срез. Да. Ощущение чувствуется, да? Да, чувствуется. Да. 1500 заказов. Начиналось с 5000, есть заказ за 7 миллионов, да? И вот что мной двигает, миссия. И вот это же такое, ты понимаешь, что я могу еще больше делать. Конечно, я понимаю, да, есть такое, какой-то вот такой вот прям мотивационный какой-то энергия, да, в общении, потому что, конечно, публично рассказать, ну, то есть открыто рассказать
свою историю. История предпринимателя – это всегда большой путь, да? Ага. Не всегда нам комфортно. Да. Да. Я очень рада, что сегодня поделилась своей историей. Спасибо. Спасибо, дорогая.